Тут довольно интересная ситуация для России, как будет российское руководство объяснять своему обществу, почему российские военнослужащие на территории Украины. И очень непростая ситуация для международного сообщества, потому что тут уже очень тяжело будет там президенту Чехии, например, господину Земану, либо еще кому-то сказать нет войск российской федерации на территории Украины. Есть, вот они, пожалуйста, предоставлены. Поэтому я думаю, что Украина должна вести себя, во-первых, цивилизованно, во-вторых, на политике дипломатическом уровне четко доказывает, что смотрите, вот эти люди, вот их показатели, вот они дали свидетельство. Поэтому давайте уже принимать решение, что мы будем, каким образом мы будем дальше действовать. Потому что понятно, что Минские соглашения... Нарушается, в первую очередь, не ЛНР-ДНР, а Российская Федерация как государство. Сейчас нужно вести речь об обмене всех на всех. Очень хорошо, что вчера было уже объявлено, что вот в Минске договорились все-таки о модальностях там и так далее относительно обмена на всех. И вот мы должны настаивать без э, освобождения Савченко, Сенцова, других наших э, граждан, которые незаконно удержатся на территории России, и без освобождения всех наших военнопленных, которые на территории ДНР, э, НР, э, ЛНР, ни о каком обмене. Речь вообще не должна идти. Мы не можем сейчас взять их механически 2 на 2-2 на 10. Mm -hmm. Всех на всех. Вот это сейчас очень э, такой, знаете, благоприятный э, э, повод для того, чтобы наконец-то добиться этого обмена. Потому что, что бы ни говорили представители России, для них возвращение своих спецназовцев это дело чести.